スタメン Да что зайка, что ты мне ну, бачишь, вот что. Вот приехали бы, я уехала. Угу. То есть Приех... вы здесь не были, да, вы выехали? Я за день, успели, за день да, до этого, да? да, за день до того, что случилось, вот это я уехала на следующий день ночью. Все, угу. мне позвонили, говорят, все, у тебя все, ну, ну все. А ну. когда вы вернулись? Да я вернулась, вот это ж брат здесь был, они немножко у -у -у. вот это чтобы совсем не рухнуло, а потом. Я приехала уже вот это. Угу. Теперь надо хоть что-то. Ну что, там в доме, конечно, осталось. Ну, осталось вещи, да, остались да. все. А вот это все. Гараж полностью сарай, а там. Ну, не знаю, что оказывать помощь. Мы будем будут, нет, все будет, Нет, Смотрите, будут все оказывать помощь. Я же говорю, сейчас просто это все будет оформляться актами, на это будут выделяться деньги. То есть, первый вопрос: ничего здесь не необходимо, скажем так, ну, понятно, что вы вынуждены закрыть, хотя бы вода не ну, затекала. Это, да, но это помогу... все будет оформляться актами, будут на это выделяться деньги централизованно. То есть, премьер-министр вчера приезжал, то есть, на вот эти все проблемные вопросы будет составляться сметы, выделяться централизованно государством деньги, и вопросы будут решаться. Единственное, вопрос, сейчас именно механизм оперативного оформления самих документов, актирования, фиксирования, то есть именно вот это проведение работы, именно ну, помощи будем оказаться. Будем так надеяться, что не волнуйтесь. будем и... надеяться, потому что жить тут надо. Это наша родина. Да, да, я тут да, родилась, да. я тут всю, всю жизнь прожила. Так что держитесь. То есть да. Помощь будет оказана. Нервы, конечно. В соответствии с приказом главы службы, сформировано сводный отряд психологов в количестве 20 человек со всей Украины значит, с целью оказания психологической помощи, поддержки, информирования населения. Значит, на базе, значит, в Горсовете создан пункт экстренной психологической помощи. Есть значит, дежур... организовано дежурство в управлении соцзащиты, в ЖКХ пенсионного фонда, опять-таки люди обращаются, чтобы было организовано психологическое сопровождение, соответствующая поддержка с целью снятия острых психических расстройств, депрессивных состояний и в дальнейшем в формате налаженного сотрудничества с территориальными медицинскими учреждениями, перенаправляем людей с целью оказания квалифицированной медицинской помощи в поликлиники, больницы. Значит, в данный момент проходим здоровыми осмотрами Мониторим ситуацию по вопросам, чтобы эту информацию оперативно отреагировать и на совещании в горсовете эти вопросы рассматривались и оперативно реагировать. Наша задача выявление наиболее пострадавшего населения, значит, в которых разрушены дома, то есть донести информацию до них касательно проведения восстановительных работ и собирать информацию. Возможно, люди, скажем так, и боятся где-то и выходить, и, возможно, есть какое-то э, не то есть... Возможно, скажем, необъективное отношение к местным властям, они не хотят обращаться за помощью, то есть наша задача полностью собрать информацию, раздать дорожную так называемую карту, разработанную нами, то есть телефонами организаций, которые этим занимаются органами власти. І з другої сторони, скажем, навіть якщо чоловік не буде готовий обратитися, то ми готові цю інформацію донести до руководства органу власті місцевих з целью адресної помощи даним категоріям людей. То есть связать население. Абсолютно. То есть, народа. потому что есть люди, которые активно могут себя проявить, себя защитить, то есть как-то обратиться за помощью. Но, скажем, группа риска являются именно те люди, которые замкнулись в себе, которые не могут сформулировать, попросить эту помощь, то есть, чтобы эта помощь она и попала к этим людям.